Итак, минутный обзор на... Слышали этот скрип? Ну что вы хотели? 15 евро. Итак, минутный обзор на Monotème Verde de Orange. Зеленый апельсин, как я сказала в видео в распаковке. Это действительно стартует коркой зеленого апельсина, неспелого такого апельсина. Даже с некой чуть-чуть горчинкой. Но при раскрытии эта корка заслащивается, засахаривается. Аромат становится сладко-цитрусовым. Поэтому, если вы хотите цитрусовый свежачок, это не он. То есть, да, будет, безусловно, цитрусовость, фруктовость, но она такая сладкая, засахаренная. Поэтому попробуйте. Может быть, и вам понравится.